Добрый день, уважаемые коллеги и зрители телеканала МТМ. Мы рады вас приветствовать в муниципальном пресс-центре, чтобы вновь обсудить актуальные вопросы, проблемы и перспективы жизни нашего города. Тема сегодняшней пресс-конференции – законодательные изменения в регистрации земельных участков, распоряжение землями, сельхозназначение государственной собственности, решительный шаг на пути к завершению земельной реформы. С 1 января 2013 года в Украине начала действовать новая система государственной регистрации прав на недвижимое имущество, вступил в действие закон о государственном земельном кадастре. С этого момента вся информация о праве собственности на земельные участки в Украине и недвижимость, которая находится на них, заносится в единый государственный реестр. В нашем регионе государственную регистрацию земельных участков выполняют государственные кадастровые регистраторы Главного управления Госзамагентства в Запорожской области. Сегодня у нас в гостях представители этой структуры. Начальник Главного управления Иван Анатольевич Гашенко, заместитель начальника Главного управления Евгений Иванович Кузьменко и главный специалист отдела учета земель и анализа земельной и кадастровой информации Главного управления Алексей Константинович Лесовой. Всем добрый день! С 1 января текущего года вступил в действие закон Украины о государственной регистрации имущественных прав на недвижимое имущество, их ограничений и о государственном земельном кадастре. С этого момента в нашей стране заработал единый государственный реестр объектов недвижимого имущества по примеру развития цивилизованных стран мира. Отныне информация о праве собственности на земельные участки, которая находилась раньше на бумажных носителях, сейчас находится в государственном реестре. Нужно заметить, что до этого времени в Украине не было единой базы данных о земле. Отныне земельный кадастр – это геоинформационная система данных, которая содержит информацию обо всех землях, участках на территории Украины. Вся информация сохраняется в едином месте, в электронном виде, в едином формате. Украина стала одной из последних стран в цивилизованном мире, которая внедрила сверхмощную автоматизированную национальную кадастровую систему. Одним из элементов которой является публичная кадастровая карта. Впервые в истории Украины была открыта... Информация про землю. Начиная с 1 января 2013 года каждый рядовой, зем... каждый рядовой гражданин, пользуясь маломальски и умеющий владеть интернетом, может зайти в национальную кадастровую на национальную кадастровую карту, найти свой земельный участок. С 1 13 была полностью изменена процедура государственной регистрации земельных участков. Законодательные изменения дали возможность сделать процедуру регистрации прозрачной, минимизировать затраты, ликвидировать возможность внесения неправдивой информации. Государственная регистрация земельных участков осуществляется должностными лицами, на которых возложены обязанности государственных кадастровых регистраторов. Это те люди, которые имеют Цифровую подпись ⁇ это те люди, которые имеют свою печать, и на них лежит уголовная, повторюсь, уголовная ответственность за внесение неправдивой или недостоверной информации в эту систему. Что касается э, упрощения упрощение регистрации, здесь факт на лицо. Сегодня регистрационная система работает в штатном режиме. Темп регистрации земельных наделов ежедневно увеличивается. С начала работы национальной кадастровой системы государственными регистраторами Запорожской области зарегистрировано 11 070 земельных участков, выдано 11 556 вытягов из земельного государственного кадастра. К сожалению, законодательство у нас э, где-то подхрамывает, но мы на местном уровне, на местном уровне э, определенными договоренностями законными э, нашли компромиссы и мы запустили работу, работу всей области по регистрации земельных участков в целом. Для удобства обращения граждан у меня есть собственная страница на Фейсбуке, где я в онлайн-режиме могу общаться со всеми жителями Запорожской области. И этот адрес вы можете найти на сайте Главного управления Державьим агентства Запорожской области. Такой системы. В мире еще никто не мог за такие короткие сроки сделать, установить, и так, чтобы она заработала. Понятно, что эта система сегодня есть небольшие технические моменты, которые возникают в работе между нами и Минюстом, но это чисто наши сугубо вопросы. Действительно, все работает на сегодняшний день очень хорошо. И самое главное, что это было отмечено на европейском и мировом уровне специалистами в категории картографического регистрационной системы. Действительно, в Украине был введен такой огромный класс. Но я хотел бы чуть-чуть больше, может быть, осветить или рассказать тему Распоряжение землями сельхозназначения назначений с 1-13 У Держай Магинства появились полномочия по выделению земель сельхозназначения государственной собственности за границами населенных пунктов. Но это тоже в границах населенных пунктов, но этих земель, естественно, в границах населенных пунктов на сегодняшний день практически нету, потому что, вы знаете, плотность и застройки всего в границах населенных пунктов. А за границами населенных пунктов сегодня проблема есть большая у государства, она связана и с наполнением бюджета. Распорядитель государства считает, поменяла своего распорядителя, считая, что в данном случае райгос администрации не совсем верно, не совсем правильно проводили эту политику, которая необходима было государству. Если говорить о конкретных шагах, как сегодня это необходимо делать, то в принципе Необходимо заявителю писать заявление. На сайт уже Иван Анатольевич ссылался. Можно на сайте почитать и порядок этот. Пишет заявление, к которому прикладывается схема размещения земельного участка, прикладывается справка ЦСУ с формы 6Зем, которая отражает правовой статус земельного участка. Согласование землепользователя, если есть необходимость изъятия земельного участка. Прикладывается выписка с Единого государства реестра юридических лиц, если выделяется это юридическому лицу, или прикладываются документы личного характера, которые носят это идентификационный код и копировка с кадастрового плана другие необходимые материалы. Это вполне возможно могут быть и материалы, то есть в каждом индивидуальном случае мы обращаем на то, какие материалы поступают. Если это фермерское хозяйство, то здесь закон требует также подтверждения опыта работы и образования. Эти документы поступает в областное управление, совсем не обязательно каждому гражданину ехать за этим и приходить на прием в областное управление. Эти документы могут поступать в письменной форме, также может быть и в личном контакте привозить в общий отдел или проходить там на личных приемах, которые проходят каждую пятницу в нашем управлении. Заявление это вносится в единую базу. Есть база, которая заведена агентством и для того, чтобы была открытость и понятность, как и работа ведет по конкретному каждому заявлению, которое приносит гражданин, эти заявления вносятся в систему, за которой э -э смотрят и наблюдают специалисты держимагентства в Киеве, и все это наблюдается. В открытом режиме ну, для специалистов, потому что установлен строгий регламентный период рассмотрения этих заявлений. То есть, э, в течение месяца это заявление должно быть рассмотрено, принято по нему решение, или дается э, разрешение на разработку, издается наказ, который подписывается главным управлением, э, дается разрешение на разработку документации, или это техническое, или это проект отвода. Или дается мотивированный отказ. Если наказ по данному распоряжению принят положительным, значит заявитель обращается в лицензированное предприятие, которое согласно закону землеустройства подписывает вместе с заявителем техническое задание, заключает договор, который по договору не имеет права превышать 6 месяцев. Это еще одно из нововведений в законе землеустройства, когда договор был не, не регламентирован, и заявители могли свою документацию разрабатывать год, два, три. Наверное, проблема эта вам знакома, вы о ней уже не раз слышали. В данном случае закон о землеустройстве четко установил срок 6 месяцев. Если в это время лицензиат не успевает э, сделать соответствующую документацию, а этого времени вполне достаточно, возникают вопросы по работе лицензиата. Но это хозяйственное понятное, отношение, и часто заявители на личных приемах у нас проблему эту выговаривают, потому что по два, по три года, иногда по году делаются документации, которые, ну, грубо говоря, выведенного яйца не стоят. После этого, как документация разработана, сформирован земельный участок, он вносится, подается на единую кадастровую систему, присваивается кадастровый номер. И если с этой документацией все нормально, то кадастровый регистратор ее вносит. И потом с заявлением, с вытягом и с заявлением заявитель опять обращается в главное управление и выдается второй наказ об утверждении этой документации. С этим уже наказом и гражданин может обращаться в органы госреестра, где участок, данный участок регистрируется и считается уже, если ранее выдавались госакты, то в данном случае госакты уже государство не выдает, оно ведет систему учета и регистрации прав и на земельные участки и собственности прав через Минюст, через систему регистраторов государственных. Но всю подготовку, естественно, ведет дерзимогенство. наполнение этой системы. Самое главное, что на сегодняшний день было сделано, или, в принципе, на вчерашний Дерзимагентством, были внесены предложения, потому что при регистрации права гражданина или юридического лица на данный земельный участок, на любой земельный участок, который оформляется, необходимо было регистрировать право исполнительного органа, в данном случае держзаимогенства, на этот земельный участок. На это было предусмотрено органами Минюста через регистраторов государственных. Оплата 120 гривен. Естественно, когда кинулись и уперлись в эту проблему, увидели, что в бюджете этих денег, как у агент, как у держземагентства, так и у всех органов, которые по 122 статье имеют право выделять и распоряжаться земельными участками, естественно, этих денег не было. И по предложению Держземагентства свои предложения подавали и мы в том, чтобы снять эту плату и регистрацию проводить государственных органов бесплатно. Потому что, получается, государство из одного кармана перекладывает деньги у себя же. Но э, проблема была услышана, э, изменения к закону были приняты. И на данный случай, конечно, очень упрощена система регистрации. Самое главное, что поставлено во главу угла, естественно, как и Иван Анатольевич сказал, что это внимательный учет и внимательный просмотр за тем, кто и как получает земельные участки. Потому что часто, густо э, мы видим заявления, мы с этим сталкиваемся, э, на которые пишут... Э, на очень привлекательные земельные участки, которые поддаются гражданами под, допустим, личные крестьянские хозяйства, садоводческие участки, поддаются гражданам, которые не приживают на данной территории. Мы понимаем, что данный, в данном случае законом не регламентировано, каждый гражданин по Конституции имеет право. Но у нас уже возникали конфликты, когда на те, одни и те же участки узнал, что написали иногородние, даже не, которые не проживают в Запорожской области, местные граждане тоже пишут заявления и подают их. И в этой ситуации необходимо очень внимательно смотреть за тем, чтобы действительно не произошел дерибан, а действительно произошло то, чтобы социальная направленность на то, что как направлен сам закон и изменения к нему, чтобы социальная справедливость действительно все-таки торжествовала основным нововведением, которое стало для нас в начале этого года, стало то, что отменена регистрация государственных актов. То есть те государственные акты, документ, который подтверждает право собственности человека на земельный участок, они больше не выдаются, не регистрируются. Вместо этого поменялся сам принцип регистрации права. То есть для у земельных ресурсов, то есть у госземагентства остались полномочия только лишь по регистрации земельного участка, то есть, мы выделяем сам объект, на который будет впоследствии отягачаться правами, а уже реги, государственный регистратор прав, в том числе и нотариусы, они уже регистрируют права на тот объект, который мы сформировали, внесли в земельный кадастр. Ну, и как бы этот участок в принципе готов для дальнейшей продажи, аренды, завещания, ипотеки и прочих действий. 16 июня вступил, вступили изменения в закон про государственный земельный канастр что позволило регистрировать в реестре прав право государства одновременно с правом гражданина. И, и у нас ну, в начале года были определенные заминки э, в связи, ну, с регистрацией права э, прав граждан на земельные участки, поскольку э, органы, которые распорядились этими землями, ну, как бы не предпринимали действий для регистрации права собственности э, на государство в своем лице. Также э, упростилась немного процедура э, с регистрацией земельных участков, которые э, были отведены в собственность в том году и которые прошли э, участки, по которым прошла процедура вызначения кадастрового номера. Э, в двух словах про кадастровый номер. Э, как у каждого гражданина Украины есть свой уникальный идентификационный номер, который не повторяет и позволяет его идентифицировать среди всех граждан э, страны. У земельных участков есть кадастровый номер. Он уникален, он не повторяется, он сохраняется земельным участком на протяжении как бы, всей жизни этого земельного участка. Впоследствии этот земельный участок могут разделить, могут объединить с соседним земельным участком. В таком случае кадастровый номер поменяется. Одним из, ус из условий э отчуждения э объектов недвижимости, которые расположены на земельном участке, есть э, присвоенный э, кадастровый номер на земельный участок, где расположен э, объект недвижимости. То есть э, не, невозможно продать жилой дом, э, если земельный участок э, не, э, если земельному участку не присвоен кадастровый номер. Отсутствие у, э, у земельного участка кадастровый номер означает, что информация об земельном участке не внесена в земельный кадастр. Принц земель, государственный земельный кадастр базируется на принципе обязательности внесения информации. Также хотелось бы отметить позитивную тенденцию, которая произошла в части ответственности исполнителей непосредственных. Если еще в том году, в принципе. Техническую документацию изготовила определенная фирма, которая может прекратить свое существование и потом никакой ответственности за проделанную работу нести не будет, то с этого года м, ответственность она практически именная. Есть сертифицированный инженер-землеустроитель у каждого лицензиата, который ставит свою подпись, ставит свою печать на технической документации, которую он изготавливает. И он несет персональную ответственность за те данные, которые содержатся в технической документации. Есть государственный кадастровый регистратор, который на основании этой технической документации вносит, э, регистрирует земельный участок, вносит информацию про земельный участок в государственный земельный кадастр, он э, также э, несет персональную ответственность за проделанные действия. Он ставит свою цифровую подпись, ставит свою печать и расписывается как на конечных документах по земельной книге и вытяги. Э, есть также персональная ответственность у регистратора права, который э, зарегистрирует право собственности либо право аренды на тот участок, который был зарегистрирован государственным кадастровым регистратором. И это тоже ответственность именная. Так что, в принципе, не будет такого, что допущена ошибка, а в этой ошибке никто не виноват. Законом про государственный земельный кадастр и постановлением кабинета 1051, который утверждает порядок ведения государственного кадастра, предусмотрена процедура исправления ошибок. То есть, как я уже э, сказал, ошибки допущенные в этом году, они э, тянут за собой персональную ответственность кого-то из исполнителей. Ошибки допущенные ранее, э, законом э, предусмотрена, прописана полностью процедура, по которой можно исправить ошибку допущенную ранее. Эта ошибка может касаться э, фамилии собственника, может касаться адреса участка, может э, иногда касаться и... Границ земельного участка. Очень часто то есть, случаются земельные споры за территорию, и в действительности то есть, только лишь точные геодезические измерения позволят определять, где действительно проходит э, граница между э, двумя соседями. Эм... В принципе, хотелось еще немного сказать о том нововведении в отношении ранее вызначенных кадастровых номеров и уже переданных в собственность горсоветам, сельсоветами, администрациями в том году. Регистрация подобных участков в 2013 году проводится безоплатно, ну, естественно, необходимо обратиться к человеку, написать заявление, предоставить ту документацию, по которой ранее вызначался кадастровый номер, электронный документ, и в течение 14 рабочих дней он получит результат регистрации этого вытяг. Все государственные акты, которые не получены до 1 января 2013 года, выданы не будут, и регистрация прав по таким участкам произойдет уже по новому порядку в реестре прав. Иван Анатольевич, а каков график приема э, людей кадастровыми, государственными кадастр, э, кадастровыми регистраторами? Он изменился, не изменился? Есть ли очереди? Вообще все, что сделано для того, чтобы люди поменьше стояли в очередях и быстрее делали свое дело? Кадастровые регистраторы принимают 4 дня в неделю. четыре дня в неделю. Созданы, созданы мы провели реорганизацию, сейчас мы переезжаем в другое здание на Парамонова 5, мы чуть разделились, а там площадя позволяют людям, гражданам себя свободно чувствовать, там есть все, ну, все предусмотрено для человека, то есть есть места для посадки, люди могут сидеть посидеть, люди могут есть. Сейчас мы планируем там запустить какой-то общепит, который позволит людям перекусить и так далее, и тому подобное. То есть мы все делаем для людей сегодня. Алексей Константинович, у Вас выступление прозвучало о персональной ответственности сертифицированных специалистов. Какая именно персональная ответственность? Это первый Уголовная. вопрос. Уголовная ответственность. И второй вопрос: если э, полгода прошло, человек сдал документы и не получил в течение полугода изменения в законодательстве, куда человек должен идти, на кого он должен жаловаться, куда он должен обращаться, за, за то, что сроки, в общем-то, нарушены, а документы не, не выполнены. Когда вы платите свои кровные деньги за выполнение тех или иных землеустроительных работ, вы не рассчитываете получить документацию, которая вам дальше не пригодится. Вам нужен результат. Зачастую в договоре, который заключается между лицензиатом и гражданином, оговорено то, что лицензиат имеет право представлять его интересы по этому земельному участку в определенных органах, в том числе в Дерзем агентстве. Я бы рекомендовал... Единственное, что сделать, чтобы регистрацию земельного участка, документы на регистрацию земельного участка подавала землеустроительная организация, которая разработала эту документацию. Очень тяжело гражданину объяснить, где именно, например, полсотни ошибок, где именно, какую ошибку допустил лицензиат, все равно мы понимаем, что на словах человек это лицензиату не сможет объяснить. Протокол проверки, который выдает система по определенной форме, она не содержит детализированных ошибок, которые содержатся в технической документации. Закон у нас позволяет, чтобы заявителем выступал как гражданин, так и землеустроительная организация. Другое дело, что я вижу сложность в том, что когда выступает гражданин и через 14 дней он получает отказ, законный отказ, ну, лучше все-таки, чтобы причину отказа объясняли э, регистраторы, объясняли лицензированным организациям. Это сэкономит и нервы гражданам, и время. Еще для зрителей телеканала МТМ скажите, пожалуйста, вот это вот принять решение, кто должен обращаться в землеустройство, лицензиат или гражданин, вправе сам гражданин при заключении договора? Абсолютно Это верно. за дополнительную оплату далее производят? Нет, нет, нет. Вы, я так понимаю, задаете вопрос о том, о правах гражданина, когда он разрабатывает техническую документацию или землеустроительную документацию, заказывает у лицензионного предприятия. Оговорен срок Законом о землеустройстве это 6 месяцев. Мало того, документацию все согласования по документации ведет только лицензированный, лицензированное предприятие. В данном случае уже не лицензированное предприятие, а э, сертифицированный. сертифицированный землеустроитель, который подписывает все документы. Лицензированное предприятие, э, лицензиат всего лишь подписывает договор. И э, заключает э, заявителям э, техническое задание, которое не должно превышать 6 месяцев. Просто у нас часто густо лицензиатам очень выгодно, они не хотят не ходить согласовать свою документацию, потому что ответственность, но ну, если производитель какого-то товара делает свой товар, он естественно дает сертификат на этот товар. Так же само сертифицировано уже законом и э, работа землеустроительных организаций он должен провести полное согласование и необходимости экспертизу землеустроительной документации. И в некоторых случаях часто органы местного самоуправления или органы, которые распоряжаются земельными участками, даже по документации, которая не является обязательной к экспертизе, просят провести или ставят условия провести добровольную экспертизу. В некоторых случаях соглашаются на это, ее все равно проводит лицензированное предприятие, которое разрабатывало это предприятие. То есть невозможно проверить продукт, кроме того, кто его делает. А человек, который заказал эту документацию, оказывается заложником. То есть закон ограничил 6 месяцев. Дальше вступают хозяйственные отношения в плане в том, что или они пролонгируют этот договор или начинается судебное разбирательство. Но за качество документации несет полностью ответственность предприятия, которое заключило договор на составление этой документации. Будем завершать нашу встречу. Благодарим наших гостей за исчерпывающие ответы, а вас, коллеги, за активное участие в пресс-конференции. Мы ждем вас каждую неделю в муниципальном пресс-центре. Всего доброго. До свидания.